Маленькие певцы на большой сцене. Чебоксарская группа «Дети России» исполнила песню «Идет солдат по городу». Ее многие считают песней военных лет. На самом деле музыка и стихи написаны в 1976 году. И тем не менее она стала неофициальным, прежде всего солдатским гимном сначала Советского Союза, а затем и России. Сегодня композиция прозвучала в исполнении юных чебоксарцев. Их выступление транслировалось на экраны в пределах храма вооруженных сил в Подмосковье, храме Христа Спасителя в Москве, а также в эфире греческих телеканалов. Концерт состоялся в рамках международной акции «Россия-Греция. Вместе сквозь века». Идет солдат по городу.